Привезли. Меня там можете снимать, что военных снимать нельзя. Каких военных? Вы похитили человека. Поэтому Никого мы. Я еще похищаю. раз вы являетесь подсобником похищения человека. Мне ваши документы, пожалуйста. Пожалуйста, моя форма, моя форма. Нет, я ваши не документы обязана. обязаны, обязаны. Документы. Ваши документы. Закон о полиции выполните. Пожалуйста, жетон, там номер. Нет, ваши документы. Я говорю, не надо мне. Діфікації. Показувати. Вы отказываетесь? Да, вы признаете конституцию? Признаю, конечно. Есть еще за закон... поле Конституцию. Вы давали присягу народу Украины. Вы, вы давали моего... присягу народу Украины. Конституции, я веду видеопротокол для СПЧ. Я в принципе суда по правам человека. Это вы будете отвечать. Вы являетесь о... похищением людей. Я, я еще ввеч... раз говорю, вы являетесь подсобником. Я а вы виновен, я магазин, вы виновен. Может, может, не Власть не в Украине есть народ, есть народный суд. Есть народный суд, самый гуманный суд в мире. Ваши документы. Во-вторых, в нарушении дети. Народ Украины. Есть народный суд. Да ему все равно. Ему все равно. Женщины там в трауре, забрали, там из Вашего... Нет, никого не избивали, просто не пускают. Не пускают, да? Вот. Ребят, смотрите, что происходит. Они не потещают никого. Как не потещают? Кто это делает. и удалили данные. Удалили данные все, все записи. У меня была запись, что я приехала полиция. Uh -huh. І ну, так-то, так-то, ви такі. такі. Поїхали, проїдемо. А розіск? О, да. uh -huh. Космос, Космос. поїдемо, підпишемо протокол. Uh -huh. В райоді? Да. Везли, коротше, в раяділ, а повернулись сюди, привезли сюди, кинули, взяли цілий все... Застарлась телефон. А что именно? Подождите, а что именно они стерли? Я не снимал видео. Угу. У меня было видео, как полиция до меня приехала. Угу. Ну, у, как, ну, как со мной у вас и на пароле да, стоял? Не, ну они еще это. А проверяли... Подожди, подожди. Они проверяли, типа, да, я проверю плюс 7 номера. Кажу, ну, у меня да, есть плюс +7. 7, потому что у меня мама, ну, в России уже ну, почти 20 лет. Цей, цей взял полицаи, взял стерси, все данные. все. Дрожа, а можешь карту прорисовать, где вообще сушеный ну, Где Где тут у меня был карта? А кстати, сидеть и я не знаю. Я извиняюсь, а чего вы нас снимаете? Кто сказал? Ну, а вы кто? Я? Кто? кто? А, кто? а кто? дайте ваше посвечение, будь ласка. А, что я тебе посвечу? У меня вы... ОБД с собой, все. А вы, ага, УБД? Да. Хлопцы, а вы знаете, что происходит, да, похищение народа Украины? Ну, похищения нет. Я ну, вот, вот у нас убью. похитили... Да, да подождите. Да. Он, я подождите, да, говорю. Значит, значит у нас, смотрите, остановили да. человека. Ему ни разу не выписывали повестку, он на учете не стоит ЦСКА. Да. Да. Подождите. Уверена, что он такого же. Идет. Ну качать, э, качать, Смотрите давай. дальше. Получается, э, полиция сказала, что он... У них есть база ухыля, представляете? Я, Но я вам говорю, в прямом эфире это все они говорили. Дальше сказали, что он не в розыске. И они вызвали ТЦК. Зачем? Дальше. Меня вместе с молодым человеком. Нас, его отвезли сюда, меня отвезли в отдел. Применяли ко мне физическую силу, потому что они знают, что я являюсь инвалидом. В а вот так вот Мужчинские руки крутили. Физические. Да, руки крутили. Это все было в прямом эфире. Отобрали бы телефон. Опас... Ну, я криминальный авторитет, да, все месяцы. Смотрите, а как вас зовут? Александр. Меня очень приятно. Меня зовут Анжела Рустемовна. Я есть народ Украины, как и остальные люди. Мы, мы к вам звертаемся за допомогу. У нас насильно удерживается человек там. Помогите нам, пожалуйста. Нет, нет. Ребята, где фотография? Покажи. Да, Андрей Смаль. Он незаконно тут его удерживает сейчас. Его заставляют его заставляют... Мы, да, мы, и вот мы, тут, помогите ему, нам, вен, пожалуйста, вен, его кажется, незаконно удерживают. Андрей Смаль. Да, Андрей Смаль. Он есть, он там с адвокатом, мы общались, мы же сюда приехали. А, вот он, о, вот этот, о! который в очках. Здравствуйте. Нет, нет, нет. Что? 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 Нет, что читаете? Что читаете? Не, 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 что читаете? Вернитесь, мужчина, вернитесь. Вернитесь в мой гарем. Он начал мне угрожать чем? Что, типа, э, там, где находятся ТЦКшники, типа, сдача позиции, он мне угрожает. Значит, меня, меня инвалида сегодня крутили руки, незаконно украли. Удерживали. Не, не угрожали. То же самое. Украли Андрея Смаля. Незаконно удерживают. Я предполагаю, что угрожают. Так. Дайте ваши, пожалуйста, документы. Я же показывал уже Так вы мне не показывали. Так, вы женаты, вот вам повезло. Не попадаете, мой мы в магазин. Так. Паратон Микола Петрович, полицейский. 2091 363. Э, да Микола номера, Петрович, я понял. А скажите, пожалуйста, вы знаете, что в городе Запорожье незаконно похищают людей, незаконно их удерживают, применяют к ним физическую силу, заставляют их подписывать какие-то протоколы, выписывают штрафы. Людей, люди, что вы кажете, похищают. Угу. Людей похищают кругом. Не только, Ну так а сотрудники полиции именно похищают. Да, ну как да, это не может ну как? Ну вот Я мне тоже интересно. И тоже интересно как. Мы были полицейские, mm. общались. Они говорят, они своим, он своим ходом. Да, Лер, не и надо пешеход. ничего uh -huh. это делать. Не надо. А в результате как? Я еще раз говорю, хлопцы, знаю, уходите к себе домой. Мы страдают гражданский, погибают да. гражданские. Не надо. Наведите порядок в своей. Да, стране. наведите порядок своей в своей стране. Пары, человек находится будем вас, здесь. У вас порядок, Давайте были не были. будем. Я еще раз говорю, Это давайте не, не будем о политике Это разговаривать. Нет. Не хочу видеть политику. Да. Не хочу, пожалуйста. Да, да. Медиаторы, вы где? Оставили машину открытую. Я очень много знаю, работу. но не могу говорить. Ну, с деньгами, с, с документами, с ключами. Ставали. Непонятно на кого. Протокола задержания не было. Ну, как это есть видео, то есть, как приехала ОПГ, просто упаковала одного человека 20 человек, упаковала женщину инвалида 20 человек. Вот так, вот тут, так. Не надо, не надо, я это обнимаю. Я уже таблетки но, выпила, мне легче. Правда? Ничего это нет. нормально. Это незаконно. Да кого? Так полиция так, это и сделала. Вы продаете народ Украины через желудок. У одного, который продавал людей и вообще издевался над людьми, у него уже, к сожалению, у ребенка пошли проблемы со здоровьем. А потом пойдут внуки. До седьмого поколения там еще плюс семь, еще плюс семь. Скажите, пожалуйста, а чего вы не уезжаете? Это что скажем, типа должен, должен составить протокол. Кто? Или они, или полиция. Но полиция говорит, что мы ничего не будем составлять. Наше дело провести. Все. Зачем вы похищаете людей? Говорите, что вы везете в райдел. Вы похищаете. Где гуманитарка, спрашиваю? Почему вы такой толстый? Почему я такая худая, голодная злая? Где, гуманитарка? По тебе не скажешь, посмотри. Где гуманитарка? Имеешь, посмотри на себя, на меня, посмотри, какая худющая. У меня даже грудь обвисла. Где гуманитарка? Я есть хочу, я хочу есть. Отдай гуманитарку. Отдай консервы. Я хотел консервы с мимина пожру. Отдай гуманитарку, я есть хочу. Я голодная, я хочу жрать. Отдай гуманитарку. Куда ты ее похитил? Отдай гуманитарку. Мне люди за границы тоже пожрать присылали. Верни гуманитарку. Вот человек, кто украл всю гуманитарку. Вrium. Есть, есть, есть. есть. Но только они что? Ну, ваше Вы такая, мне не интересует ваше мнение. Ну, вопрос. Какой они имеют право насильно задерживать человека с помощью ваших же рук? Ваших рук. Ваших Вы одно целое, вы полиция. А что вы тут делаете? Скажите, пожалуйста. Занимаюсь охороной громадского порядка. Насилия пацанов сюда привозят? И, вы и удерживают. Так вы, получается, охраняете преступников? Мы не Европа, мы Республика Украина. Документ, что они не преступники. Кто? ТЦК? Кто? не стоп, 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 стоп. ТЦК не является посадовой особой. ТЦК не является... Так, кто тут? Елена с дочкой. Елена с дочкой. Ну как получается? Елена с дочкой. То есть уже не первый раз проходим тот вариант. что просто мы здесь побитыми отсюда. А, а то ваша дочка, да? Да, вам соседи передают привет. Любовь. Долганова. вижу, о, вижу свою дочь и соседку. Где? В моей машине. А ну набирай его. Набирай ну, на громкую связь. Нет, его, нет, нет, набирай его. Нет, не мы не верим. Ну, нас же уже разводили. Да, да, да. Написать, да, и да. Тихо. Тихо, ребят, тихо всем. Сделай громкую связь. Ой, видео. видео. Алло, Андрей? Андрей, включи видео, Андрей. Сейчас остановлюсь. А, все, нормально. Слава подождите, Бог. подождите. Андрюха, Андрюха, ты должен дать комментарий, как хочешь, ты где едешь. Стой. Я вот отъехал с места, там, а. где мы остановились сегодня. Давай, слышишь, давай на этом. Э... На троллейбусной остановке, там, где троллейбус разворачивается. Кольцо на восточке. Кольцо на восточке. Знаешь. На восточке. Это где? На космосе, на космосе сразу. Я концов, так я стоять. же на... на тюлень. Давай на радуге, поехали на радугу, там классно это. Мы на радуге, да, подождите, на радуге, да? Да тихо. Или надо бог. А что а вы хотите? <свят> <свят> <с собой. свят> да, Радуги. ну конечно, ну посмотреть, слушайте, да, ну, нет, ну мы, мы с вами мы уже подельненькие. Мы хоть посмотреть на вас. Не, ну мы уже узнали, <свят> тихо, <свят> да. Ну так что? Что-то подписывайте. Тихо, -ти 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 <свят> тихо. А? Все планы перервались. Все планы перервались, меня везде ждут, дома ждут. О, вещи все ценные, целые. Подождите, подождите. Хорошо, Андрюш. А что вам выписали в ТЦК? Ну, протокол о том, что я не обновил свои данные. Ага, я понял. Хотели в чтобы я прошел. Ага. Хотели этот, что там еще повестку выписал. Ага. но я отказался от всего. Я, поняла. ТЦК рассматривать... Так, мы вас наберем и про Смотрите, вам в ваших интересах сегодня с нами встретиться сейчас на радуге. Мы объясним. Ну, то, что вы сейчас сказали информацию, ну, вы понимаете. Подождите. Через 20 минут мы будем на радуге. На набережной. Ну, давай, давайте, Все, это немного времени. Ура, ребята! Все, уезжаем. Уезжаем, да, да, все, забираем, поехали, поехали, забираем всех. Да. Забираем всех, я говорю, поехали с нами. У вас машина есть? Нет. Нас привезли сюда на такси. На взять, у нас три. Просто... Вот. Что, мы нужны еще? Последний. Да, ну можно поехать, там смотрите сами. Ну, мы просто там с южного рынка, а чувак. Без как проблем. Как да? Так, ребята, ну что я вам хочу сказать? Пришли за Андрюхой. Скажите, так, имя ваше. Как? Ваня. Ваня. Смотрите, пришли за Андрюхой и забрали Ваньку. Ваньку мы недавно тоже забирали. Когда пришли за Ванькой, тогда еще забрали Миколу. А до этого пришли за Мишкой и забрали Сашку. Значит, так, объединяемся, народ Украины. Так, ох, лянты! это ухылянты, это ухылянты. Все. Так, ребята, а, мы сейчас встретимся а с Андреем обязательно, потому что сами понимаете, человеку нужно помочь. Так, я не понял, где мы там машину оставили. Так. Где кто кого забирает? А он. Они едут, не едут. Вам большое, и работу. вам спасибо. Девчонки. Мы будем да, еще подъезжать. Спасибо к вам. огромное, спасибо. девчонки. Вы классные. Она Все. Пожелала, Все будет за Так, чтобы мужья Сейчас учили Конституции. Закон о полиции и Конституции. Как учи а, Все, спасибо. на связи. Да? Ну, ты едешь. Да? Не Нет, не надо ехать. Не ехать. А куда? А, они на машину Попробуйка. пошли. Да, да, да. Попробуйка. да. Попробуйка. Едем? Да. Вы с кем ехали? Ага. У да. я Садимся по машинам. Поехали. Так, ребят. А, вы все видели, что когда мы объединяемся, объединяемся. Так, я не в ту машину, как всегда, пошла. Ну это ж Я, я же блондинка, мне простительно. Понимаете? Так, а где наша машина? Так, не хочу в любую. Я хочу так. И... ИНГА, я потерялась! Спасибо большое! Давай. Так, сейчас я найдусь, а вон моя Инга. Ну, понимаете, ну, уже до того устала, что путая машина даже цвет. Ну, бывает. Сейчас. Я потеряла все. А... Анжела, ребенка посадили с мамой? Да, всех посадили. А, да. еще а где есть? еще тут был. Сейчас. Тут еще места есть, два места. Саша уехал. А, Саша уехал. Да. Вон еще места есть. Садитесь, Раиса Сергеевна. Ты к нам? Садись. Значит так, ребят, скажу одно. Я вам сказала, что э, изучаем Конституцию, да, изучаем особенно третью статью Конституцию, девятую статью Конституцию. Изучаем, почему девятую? Потому что Украина... Украина должна выполнять международные договора. От нее идем на декларацию правозащитников. Так, я не баба. Чего вы меня баба обзываете? Баба сели в, в стоили стоит, там где что на корову похоже, что ли? И этот, короче. Читаем, пожалуйста, декларацию э, правозахисников. Мари. Понимаете, Спасибо большое. Поэтому Объединяемся. Потому что они считают, что после 18 числа э, все так паникуют. Нет, ребят. Вот именно сегодня показала наша сплоченность. А когда выйдут 5000 человек и более, ну... Да, я покушаю сейчас. Светлана, спасибо большое. Обязательно покушаю. Спасибо. Да. Бутерброд с маслом? Сосиска да, э, вкусная, конечно. Ага, в тесте, да? Там булка, там сосиска. Там Хорошо. Он сейчас ем сосиску. Там, там есть Нет, я только не хочу. Не хочешь? Нет. Не, ну не, хочу. Мне сейчас этот или кусок рыбы или кусок мяса. Белок не нужен. Надо было ответить с полицейского. От там полицейского это нет. Ну, Да Нет. Просрочено. Ну, просрочено. Так. Ничего страшного. Всем спасибо огромное, кто был сегодня с нами. Всем спасибо огромное, кто нас поддерживал. Так. Давайте нашим покажем. Бориса Сергеевна. Денис, Лелечка. Вот да, видите? Вот так. так Поддерживаем друг друга. Да, объединяемся, поддерживаем друг друга есть, во всех упрощаем, городах. Вот да. да, Потому что... Никому не душой, кроме себя. Да, потому что вы переживаете, вот, так майну, отнимут майну. А, поэтому... А чебуреки лучше. Заканчивайте Запорожье, приезжайте не, ребят, я вам хочу сказать одно. Я очень люблю Украину, очень, Республику Украину, очень люблю Запорожье. Я когда была в Польше, да, с, с, ребенком 45 дней, я плакала. Я плакала за борщом, за помпушками, за вареньки, за с вишнями, может, здесь шкварками, запах, запах солнечницы, это пшеницы. Понимаете? Урок по конституции, да. Это мне заплатили, это мне оплатили подарок, телеграм-премиум, на год оплатили. Mm -hmm. Да. И людям спасибо огромное, еще раз всем подписчикам, спасибо вам огромное за подарок, за телефон, которые снимают классное видео, стримы, видео классно. Они все говорят, что мы блогеры. То есть они похищают людей, насильно их увозят, насильно их держат, людей, Непонятно куда девают. А я, получается, бегаю типа блогерством занимаюсь, понимаете? И не только я. Да, республика Украина. Есть, было и будет. Пожалуйста. Нужен дрон для съемок на улице. Ну, в принципе, я тоже так думаю, может. И что-то нужно. А сегодня ко мне, кстати, вышел ДЦКшник пытался ко мне законопроектом какой-то применить. Ну, слушайте, Выбежит, я, да, я живая женщина, Анжела, которую признал уповноваженный по правам человека, вообще не относится ко мне. Где вы меня искать? Значит, в описании канала есть мой телефон, мои контакты. И еще, ребята, в описании канала есть моя карточка. Я считаю, что я имею сегодня право на какой-то подарок, так как я пострадала. А вы знаете, мне что хочется купить, честно? босоножки. Вы извините, я не наглею, но очень хочется купить красивые босоножки. Они как раз там по акции. Так что спасибо большое. Кто захочет, чтобы Рустемовна купила босоножки, можете понемногу скидывать. Это как благотворительность. Спасибо большое. Все буду Украина. С вами была Анжела. Рустемовна. Ребята... Журн... Журналисты абонент нации. Да, и люди, люди, люди. В описании канала есть моя карточка Монобанк. Все, спасибо огромное. Да, были свободные на люди на, на, на босоножке. О, в на босоножке уже 500 гривен дали. О, добавляем. Мне так понравились такие зеленые, красивые. Все, спасибо огромное. Всех люблю. Целую, бывайте. Пока.